Я Вика ЛПС, и сегодня я снимаю видео кухня, и это уже третья часть, и сегодня э, я хочу, чтобы вы писали внизу в комментах, что мне приготовить, да, и я это буду выполнять, угу. и в общем, давайте начнем, я как это уже сказала, и кстати, в самом конце я покажу пэтов, которые будут пробовать эту пищу, ну которую вы... Кстати, я буду готовить в видео не одну пищу, а три, да. Так что поняли? Поняли, да? Надеюсь, вы поняли. <как> в общем, давайте начнем. И сегодня будет пробовать Джессика. Джессика Парт. Нет, ты не Джессика Парт. Это просто Джессика. Джессика. Я yeah. no, извините. <coughs> И сегодня мы будем готовить суп. Суп из якитории, но только он будет невкусным. Чуть-чуть похож на Якитори, на Итак, самые первые ингредиенты я уже положила. Э, простите. -э, там лежит э, красная, э, красная вода. Ну, плавает. И здесь красный пластилин, шапочка фрези и там какой-то цветок. Погнали дальше. Для этого нам еще понадобится салат. Очень вкусно выглядит. Ну, салат не обязательно. Можно на его достать. В общем, так вот должно получиться. И мы делаем, чтобы она здесь постояла. Были ночи, были дни, оставались мы одни. Не пойму, как все случилось, но я, кажется, влюбилась. Покраснела, побледнела, я с тобою быть хотела. Все краснее с тобой, ты ходил в кино со мной, но подружка проболтала. Что, что со мной она? Сейчас по щеке бежит слеза Ой, хватит уже И скажу тебе в глаза Уходи, дверь закрой У меня теперь другой мне не нужен больше твой номер книжки записной. Нацепилась, наздалась, я любовью обожглась. Ну теперь я наконец-то будто снова родилась. <как> Слишком не успелось. ладно. дальше наша, надо добавить вот эту лапку. Это печенька лапка. И еще нам надо добавить... Нет, это красная краска. если ну, она потечет, конечно. Подождите. Были ночи, были не Хватит. О, пузырь. Видите, пузырь. Пузырь. Похоже на шоколад. Э, э, все. Я вот так. Все готово. Да. Дальше нам понадобится слон. А, нет, слона не понадобится. В общем, теперь нам еще надо поставить в духовку на 5 минут. Сладкий, давай попробуем мой экспер... э, ингредиент. Хотя Шапку Фредди трудно достать. Я всегда мечтала потрогать Фредди. Ну и Фокси. Ну и Бонни, да. А Чикана стерва. Извините, я просто упоролась. Плохо. Скорая помощь. Ну, за место я пока что буду. На самом деле, надо одну минутку подождать и все. Спасибо. Такая же большая. Ладно. А теперь самое важное надо поставить это морозилку. Не знаю зачем. Ну, в холодильник. А не в вот. И теперь самое главное делать еще надо сделать кое-что. Но кое-что это значит подготовиться! Надо еще добавить немножечко вкусняшки. Это должно быть в завернутом пакетике. Это должно быть вот такая штучка. Кстати, не забудьте, внизу пишите, что мне приготовить. Я буду выполнять. И еще я покажу в самом конце пэтов, которые могут, будут пробовать, и вы должны выбрать. Я еще имена скажу. Да. Да. Э. О. Оп. Вот так вот. Вот. Вот так вот у нас должно быть. И мы вот эту штуку должны кинуть в этот наш суп. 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 Эм, извините. Да. Ну, подождем. А, боже мой, что со мной? У меня волосы. Слышь, ты что такая дерзкая, а? Ту-ту-ду-ду-ту-ту-ду-ду-ду. Джигит украл тебя, не жди, малыш, я не верну, проси. А, нет, это не то. Слышь, ты что такая дерзкая, а? А, а? а? что ты такая дерзкая, а? Ку-ку, -а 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 -а. ты тут? Смотришь это видео? Эй, Коко, ну ты смотришь это видео? Ну вообще, ну вообще не смотришь даже это видео. Ну, ладно, М -м -м. похоже у нас готово все. Эм ням, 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 ням. Да, у нас все готово. Итак, теперь кидаем вот эту штучку она должна прикрыть все это. Да. ну все-таки ты смотришь это видео я не понимаю. да, еще нам надо добавить вот эту хрень, я не знаю что это. Я уже это первый раз. кстати вот этот ингредиент я еще половину придумал, так что поэтому Так, вот так вот должно все получиться. Опять а надо звать ее. Эй, замени мое место. А, вкусно пахнет, понюхайте. И правда вкусно. Такая орхидей. Ладно, давайте ее звать. Э, как вас там? Э, Джессика, Джейсика, Да, это вкусный салат с морковочкой. Пахнет как духи. Ну ладно. Долго вы есть будете? Нет. Ой, вылез. Не забывайте окурушку. В общем, да. Нет. сейчас мы покажем бетов, которые могут пробовать наше блюдо. И пишите в комментах. Сначала напишите название бета, который должен попробовать, а потом напишите это блюдо. Первый он такой страус. Ее зовут Пеппер. Этого чувака зовут Кровишка. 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 Вот эту зовут Лола. Ну, есть одна еще одна Лола. А эту зовут Опаганом Стар. И еще Муни и Пуни. Вы можете двоих сразу выбрать. В общем, пишите сначала название, название, э, имя их, ну, кого вы хотите выбрать, чтобы пробовали. А потом напишите свои блюдо, которое они должны попробовать. В общем, это все. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока. Я вас всех уничтожу. Ну, я не уничтожу вас. Я, я люблю вас.